времени суток, друзья! С вами канал Дела Хозяйские. Сегодняшний сюжет – обзор нашего камина. Один из наших подписчиков проявил интерес о финальной версии, так как в одном из видео, когда еще при строительстве я показывал, как его монтировали. Так, ссылка о нем, кстати, будет в верхнем правом углу. Я показывал. А сейчас финальный вариант. Вот так он выглядит. Сейчас я открою топку. Так, топка. И вот. Так. Там, где решетка, это теплосборник. Идет с помощью автоматики во всех комнатах. У нас при программируемой температуре включается вентилятор. Так, сейчас у нас в доме 22 градусов. Включается вентилятор, и он прокачивает теплый воздух по всем нашим комнатам. Вот такой у нас каминчик. Первая закладка пару крупных. Ну, много я закладывать не буду, потому что у нас тепло, на улице плюс 8 градусов. И поэтому много закладывать не буду. Вот такая маленькая закладочка у меня получилась. Ну, не то, что получилось, но обычно такую я делаю. Ну что ж, продолжим. Как говорили в одном добром советском фильме: Мустафа, поджигай. Поджигаю я с помощью дизельного топлива, то есть солярки. Сейчас он запустится. В 20:00 время пошло. Так, и наша автоматика. Температура 19, было 22. Через минут 10 будет Ташкент. Значит, закладываем, поджигаем и балдеем. При достаточном количестве дров, ну, скажем, количество я сейчас заложил, оно, так, сейчас 8 часов, ну, я думаю, часов до 12 оно будет гореть. Тут вот заслонка есть. Сейчас я покажу. Вот это, видите, у нас сейчас максимально открытый. Так. Когда оно разгорится хорошо, ставим в среднее положение. А потом, когда она вообще будет, температура очень большая, автоматика может сработать при более 96 градусов в самом теплосборнике и будет пищать. Поэтому, как только все это разгорится хорошо, мы поставим в среднее положение при температуре 65 градусов. Так. Ну, сейчас я приостановлю и продолжим дальше, чуть позже. Ну а сейчас глянем, как вся эта красота при выключенном свете выглядит. Вот. А ну как.
9 минут. 11 минут. Так, и покажу вам температуру. Вот, 26 уже. 12 минут. Пламя подошла к толстому бревнышку и начинает его поджигать. Топка польского производителя. Ну, не буду его рекламировать. Если кому-то надо, спросите в комментариях, я скажу его. Ну, стоимость топки самой 1700 евро. 13 минут. Температура 29. Ну, 29 это не. 29 это не. В комнате, конечно, тоже 30, а в самой топке. Давай вот так покажем. Температура там уже 35. За 15 минут 19 градусов поднялась до 35. Повторюсь, при температуре датчика теплосборника 45 градусов сработает автоматика и запустит вентилятор, который будет гнать теплый воздух. В зале уже достаточно тепло, потому что вот через эти решетки сюда поступает теплый воздух. Фронтальная и две так, вот боковые с этой стороны. И вот с этой стороны вторая. И тут, да, уже жар идет. Восемнадцатая минута. Так, 22 минута. Сработал нижний, вот когда верхняя вот лампочка загорится, тогда они сработают. Так, 49 градусов. Сейчас посмотрим. На 50, наверное, сработает. Нижний индикатор это говорит о том, что подготовка или ближний. Во! Сработал на 50 градусах. И вот они. Вот слышно, да? Вот они. Вентиляторы. Они с нижней части комнаты гоняют воздух. Они отбирают воздух и гоняют через топку по каналам, которые были заложены при строительстве в спальнях и в ванной. Ну да, мансарда еще. Ну, мансарда еще не готова. Значит, при 50 градусах срабатывает автоматика и начинает гнать воздух. Вот такой у нас камин, вот такой обзор. Если наш обзор вам понравился, ставим лайк и подписываемся на канал. Продолжение всяких полезных мелочей
будет в будущем. Скоро весна, но не скоро, через месяц. Ну, сейчас я остановлю еще, когда хорошо разгорится нижняя часть, когда там уже температура будет ближе к 70 градусам. Я поставлю заслонку в среднее положение, и можно заняться своими делами. Это будет через 10 еще. Как говорится, морозными вечерами. Но мороза у нас нет. Был на прошлой неделе пару раз. Но опускалось до минус 14. А сейчас, наверное, на улице минус 1 или даже нулевая температура. Ну, в принципе, давайте я вам покажу еще, чтобы не задержать внимание. Вот она. Так, я вижу. О, заслонка. Так, сейчас закрою. Видите, как пламя идет. Из тех щелей будет сейчас болеть огонь. Ну, я закрыл полностью, надо чуть-чуть приоткрыть. Вот так. Вот такой вот видеообзор. Ставим лайки, подписываемся на канал. С вами был Юрий Сантуляк, канал Дела Хозяйские ТВ. Пока, друзья, пока. До связи.